Так, ну снаружи все окна выглядят примерно одинаково. Вот такое вот чудо возле этой шалевочки. Снизу мне, я не знаю, мне очень хочется снизу вернуть обратно вот эти, которые были отливы под старыми окнами. Они бы эту шалевочку прикрыли, и они легли бы на место. Пускай они были бы там немножко подрезаны. Ну вот примерно так, я не знаю. Может, я фотографию сделаю, отойду еще.